Ну, скажу сразу о всей игре, скажу, что игра мне понравилась. Обе команды неплохой футбол, для начала продемонстрировали. Единственное, что мне, конечно, не понравилось, это результат, который на нашу пользу. Я считаю, что на первом тайме мы контролировали игру, у нас была масса моментов. Но хотел бы отметить вратаря Ширяева, который сегодня высокий уровень игры продемонстрировал. Но во втором тайме был отрезок 7-8 минут, когда хозяева перехватили инициативу. И как раз в тот момент шикарный гол забил Мостовой. Я считаю, что сегодня два мяча хозяев можно занести в разряд таких уникальных голов. Потому что редко увидишь в первой лиге, когда с, с, с таких дистанций же бивают в верхний угол. Поэтому, на мой взгляд, все-таки справедливее была ничейная игра. Но считаю, что так футбол распорядился сегодня, что мы не набрали очков в этой игре. Дякую за питание, будь ласка, до главного тренера команды гостей. Олег Викторович, вы сказали, что в первом тайме контролировали ход игру ваши подопечные. Что произошло с командой во второй половине встречи? Будем разбираться, но по всей видимости ряд футболистов устали не сразу вошел Сергейчук, потерял несколько ошибок, сделал. В этом тайме, на мой взгляд, не совсем удачно играл Рынков. Именно с его позиции его игрок и забил мяч второй. Начали проигрывать единоборство. Те футболисты, которые вышли у Зирки, они навязали нам борьбу. Я думаю, это было переголовно. Но в целом, еще раз говорю, где-то процентов 70% мы контролировали игру, играли мобильнее, острее, но в футболе не всегда побеждает тот, кто доминирует на поле. Иногда вот такие мячи, которые забил хозяева, украшают футбол. И на нас взгляд, взгляд это несправедливо, но тем не менее мы должны принимать то, что есть. Дякую. Еще, а это... Вы сейчас Прошу. Ну, сказали, тех футболистов назвали, которые не совсем хорошо сыграли. А кого бы вы выделили в первую очередь? Ну, Есть такие? Ну, я бы выделил э, Черния, который всю игру отыграл. Венгерия. Э, Венгерия отыграл очень прилично. Э, пожалуй, все остальные сыграли на своем уровне. Единственное, что мы ждем от Антона Гринко чуть больше игры. Минут 30, это недостаточно для такого уровня игрока. Ну и по мячам, я не думаю, что там можно винить вратаря. Казаченко -то -то, он получил травму. Уже с травмой играл э, во время игры. Э, вышел абсолютно молодой э, 18 лет. Э, Восканяный, в целом справился с волнением, вот играл нормально. Ну, вот и все, что Значит, начало игры было за нами забили гол и провалили соперник завладел инициативой не могли разобраться и в общем-то были моменты значит у наших ворот прекрасная игра Ширяева что в принципе вратарь должен делать выручить значит второй тайм был как бы практически одинаковые по игре двух команд. Были хорошие у нас быстрые атаки, не воспользовались. Забили гол, одержали победу. Ну, считаю, украшением матча это были прекрасные голы Шаврины и Мостового. Спасибо, Николай Иванович. Вопросы, пожалуйста, коллеги. Есть вопросы? Ну раз вопросов нет и все понятно. Разрешите от вашего имени поздравить Николая Ивановича, вернувшегося в нашу команду с первой победой и пожелать удачи в дальнейшем. Спасибо. Николай.